Очень чистоплотная. Всем привет. Очень чистоплотная у нас девочка такая есть. И лапки она помоет себе после прогулочки. Ой, и глазки помоет. Да. Вот так. Вот так вот она. И смотрит, как мама занимается. Да, Бонечка? Бонюся? Бонь? Бонечка? Посмотри. Вот так, внимание. Не-не-не, сиди там, сиди. Я не буду тебя брать к себе. Я занимаюсь. Ножку тяну, мама. Ножку тянет. Бонь, лежать, лежать. Молодец, сидеть. Бонь, сидеть. Нет, не голос, сидеть. Бонь, сидеть. Бонь, ну сядь. Бонь, сядь. Ты сядь, торпеда. Не хочет, ну не буду заставлять. Ой, ты мой любимый червячок. Не лезь ко мне, ты видишь, я ногу тяну. Так, давай тебя пожмакаю. Моя принцесска, ты моя принцесска, старушонка моя. Ой, Бонь, ты линяешь, лень, тебе шерсть эти хоть купала и вычесывала. Очень ты, Бонь, неудобно села. Очень неудобно. Иди сюда, я покажу твою прекрасную мордашку поближе. Иди ко мне. Бонечка, что ты тупишь? Зайка моя сладкая, иди сюда. Вот сюда подойди. Молодец, хорошо, жилец. Такой нежный ребенок, нежный, сладкий ребенок. Носатики такие носатики. Вот так. Зубиков уже нету частично, да. Ты мой воробушек. Вот так, похрюкивает. Старушонкин мой. Ой. Давай животики погладим. А что ты, пуська какой-то красный? Что-то ты стрескал на улице, нет? Пуська какой-то красноватенькая у тебя, Бонь. Вот так лежит колбаска. Кабаська, я тебя съем. Кабаська, я тебя съем. Моя зайка, моя хорошая. Бонька, у тебя линька вообще дура. Надо вычесывать опять. Ты посмотри, что творится с пуками. Боня. Ох, жесть. Бонь, сделай голос. Бонь, голос. Боня, отвали, скажи. Вообще она мне рваня. Боня. Боня. Не реагирует никак. Вот так. Бонь, голос. Вот так. Голос. Мое золотко. Золотко мое. Бонь. Нет. Голос. Да не такой. Чхи. Сделай чхи. Голос. Вот так. Молодец. Голос. Чих. Сделай чхи. Бонь. Голос. Молодец. А чхи. Сделай чхи. Сделай чхи. Чхи. Ты моя